20 серпня увагу слов'янців знов привертали до питань здоров'я. О 10 годині на центральній площі міста проходила акція, присвячена пропаганді здорового способу життя та профілактиці негативних явищ під гаслом, здоровий спосіб життя, запорука професійного успіху. Організаторами заходу виступили Слов'янський міський центр зайнятості та центр здоров'я. Центр зайнятості організував сьогодні акцію совместна з центром здоров'я, профілактика туберкульозу, з профілактика рака молочної желізи і чим ми. Можемо. помочь людям. Наша главная функция ⁇ это поиск работы, безусловно, конечно. Мы даем информацию о вакансиях, о том, что мы еще можем людям, чем мы еще можем людям помочь. Это и возможности переобучения, это и организация временных работ, и компенсации, и занятия предпринимательской деятельностью. Услуг очень много, и, пожалуйста, мы доносим сюда людей и предлагаем регулярно. Безработные люди они должны получать информацию различного характера. Эта информация очень актуальна, очень важна на сегодняшний момент, и поэтому мы проводим регулярно такие акции и доносим до людей вот необходимую информацию. Участники этой акции это наши социальные партнеры, общественная организация наша Допомога, Неанела, это центр социальных служб для семьи и детей, молодежи, студия здоровья, красота. То есть все наши социальные партнеры, клиника «Дружня до да молоди» участвуют в этой акции. Мы с вами все прекрасно понимаем, что здоровый человек может успешно трудиться. Когда человек болен, когда человека беспокоят какие-то болезни, ему не хочется ничего делать. А центр занятости вот как раз и выступил инициатором такой акции и хочет показать, что действительно здоровый образ жизни важен для каждого члена нашего общества. Ну и мы стараемся им помочь. Регулярно, ежемесячно мы проводим такие мероприятия, ну немножко не такие масштабные, скажем так. Мы проводим в стенах центра занятости для слушателей и как раз поднимаем различные темы и здорового образа жизни, и темы социально опасных инфекций. И нас слушают большое количество людей, потому что, скажем так, организованных людей охватить легче, пообщаться с ними легче, при на підприємці, то люди, которые знаходяться без роботи, якраз в центрі зайнятості ми можемо з ними зустрітися і також научить придупридіть різні заболівання. За традицією, всі бажаючи абсолютно безкоштовно в рамках акції, мали змогу пройти анонімне тестування крові на ВІЛ-Експрес-методом, виміряти артеріальний тиск, навчитися методиці самовстеження молочних залоз та отримати індивідуальні консультації фахівців з питань раціонального харчування, профілактики захворювань. Викликаних недотриманням основних правил здорового способу життя, організатори акції також вкотре акцентували увагу спільноти на серйозні ризики для здоров'я від вживання тютюнових виробів, алкогольних напоїв та наркотичних речовин тощо. Наш центр здоровья организовал выступления специалистов, консультативные выступления. То есть каждый человек, который хочет знать о своем здоровье побольше, как сохранить свое здоровье, может подойти и проконсультироваться. Как раз сейчас выступает специалист по питанию. Он рекомендует, как правильно сохранить свое здоровье благодаря питанию, как урегулировать обменные процессы в организме. Следующий специалист будет выступать по профилактике. Онкологической заболеваемости, то есть, влияние опять же здорового образа жизни на развитие онкологической патологии. Опять же, мы делаем акцент на артериальном давлении, измерении артериального давления, потому что это как бы первые признаки нездоровья, когда повышается артериальное давление. Следующее это, конечно, социальные болезни, которые мы можем предупредить, зная, как они распространяются. ВИЧ-инфекция и туберкулез опять же актуально. И опять же, наша допомога хочет охватить большее количество людей, чтобы определить анализ крови на ВИЧ-статус, потому что в ходе последних акций, в ходе анонимного обследования выявлялись новые свежие случаи ВИЧ-инфекции. То есть люди впервые выявили у себя. И благодаря вот этой мобильной амбулатории можно узнать и предпринять меры. Мы все знаем, что ВИЧ-инфекция, она Неизлечимо, но, по крайней мере, можно принимать анти антиретровирусную терапию и, в конце концов, остановить это прогрессирование этой инфекции. Поэтому мы и сотрудничаем как раз с нашей допомогой, привлекая большую массу людей. Каждый раз, когда проводятся какие-то похожие мероприятия на площади, мы наша организация старается принимать участие в этом, потому что я считаю, ну да не только я, вообще в мире считают, что актуальные проблемы, одной из актуальных проблем есть, конечно, именно рак молочный, заболевание рака молочной железы. Больше того, что это заболевание с прошлого года 1% у нас на Украине болеет этим заболеванием мужчины. мужчин называется рак груди. Вот. Так что я считаю, что освещать нужно и говорить людям, чтобы более чаще, чтобы люди слышали и обращали внимание на свою молочную железу или на грудь мужчин, и чтобы они сами себя обследовали и на ранней стадии приходили и это все обследовали, чтобы не было никаких последствий. И, конечно, хочу пожелать всем здоровья, мирного неба над головой и следить за своим здоровьем. Отже, учасники акції сповнились новою корисної інформації. В декого виникло бажання нарешті звернути увагу на власний стан здоров'я. А хтось ділився власним секретом гарного настрою та здорового організму. Палізне аби на такі акції досить проводяться в нашому місті? Ну, звісно. А що то узнають до сюди. Змірі від лінії. Оди та таке йду собираюсь. Палізна сьогодні палізне. Здоровим бути, так, актуально? Бачите, до 50 років прожив нормально. Здоровий образ жизни, Не пити, не курити, куріть, вовремя спеціаліжиться. Організатори заходу обіцяють не зупинятися. Незабаром на слов'янців та гостей міста очікують нові профілактичні акції по збереженню здоров'я для того, аби якомога більше людей були здорові, затребувані на ринку праці та соціально успішні.